الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение нашему пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, его семье, его сподвижникам и всем, кто последовал прямым путем. Мы продолжаем наши лекции, посвященные правилам из Священного Корана, которые мы можем взять из Священного Корана. И прошу Аллаха Субханаху ва Тааля сделать наши эти уроки полезными для всех нас. Прошу Аллаха Субханаху ва Тааля, чтобы Он записал награду и стер один грех за каждый шаг, который мы делаем, приходя в мечеть, приходя на уроки. Да, нас немного, альхамдулиллах, но пусть Аллах Субханаху ва Тааля сделает благо в этом малом. Пусть Аллах Субханаху ва Тааля увеличит тех людей, которые изучают Его религию, находятся в мечети, которые привязывают свои сердца с мечетью. И пусть Аллах Субханаху ва Тааля сделает нас из тех, кто приносит благо. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в своем хадисе говорит: «Маджтамаа каумун фи бейти мин буюти Аллахи, ятлуна китаб Аллахи ва ятадарасунаху бейнахум, илля назалат алейхимус сакинах, ва гашиятхумур рахмах, ва хаффатхумул малаика, ва закарахуму Аллаху фи ман индах». И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, какой бы народ, какие бы люди, то есть не собрались в мечети, в одном из домов Аллаха Субханаху ва Тааля, и они будут читать Коран, и будут изучать его, обучать его друг другу. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Илля назалят алейхимус сакина», непременно к ним снизойдет спокойствие, сакина. «Ва гашиятхумур рахма», и Аллах Субханаху ва Тааля даст им, то есть окружит их своей милостью. «Вахаффатхумул малаика ва закарахуму Аллаху фи ман индах», и Аллах Субханаху ва Тааля упомянет этих людей среди тех, кто у Него, то есть среди ангелов. И пусть Аллах Субханаху ва Тааля сделает наши имена упомянутыми среди ангелов. И на самом деле это великое благо, это большая степень, на которую указал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Человек, который собирается в доме Аллаха Субханаху ва Тааля, читает Коран, собираются мусульмане, собираются в доме Аллаха, читают Коран, изучают Коран, обучают его друг другу, Аллах Субханаху ва Тааля дает им спокойствие. И это то, чего нету сейчас у многих людей. Это то, чего лишены сейчас многие люди. И вот одна из путей излечения этого, чтобы человек нашел спокойствие, чтобы он приходил в мечеть, участвовал в таких собраниях, и это будет, иншаллах, благом для него. И Аллах Субханаху ва Тааля упоминает этих людей. Это насколько это величественно, какая это большая степень, когда Аллаху Субханаху ва Тааля упоминает твое имя среди ангелов. И прошу Аллаха Субханаху ва Тааля сделать нас из числа этих рабов. И этот хадис приводит имам Муслим, это достоверный хадис. И сегодня мы с вами возьмем два аята из суры Зальзаля. Два аята из суры Зальзаля, землетрясение. Это сура, которую многие из нас знают. Сура Зальзаля. «Иза зульзилятиль арду зильзалаха», где Аллах Субханаху ва Тааля повествует о судном дне, когда зульзилятиль арду зильзалаха, когда земля сотрясется большим, великим сотрясением. И это сотрясение судного дня. И Аллах Субханаху ва Тааля в конце этой суры говорит: «Фаман я'маль мithqala дharратин хайран ярах, ва ман я'маль мithqala дharратин шарран ярах». И тот, кто сделал добро весом в
в мельчайшую частицу, увидит его. Тот, кто сделал добро весом в мельчайшую частицу, он увидит это добро. Оно не пропадет. И Аллах Субханаху ва Тааля говорит: и тот, кто сделал зло весом в мельчайшую частицу, кто сделал зло, кто согрешил весом в мельчайшую частицу, то он непременно увидит ее. И эти аяты, это кораническое правило, как мы сказали, упоминается в суре Зальзаля, землетрясение, которое рассказывает о страшных событиях судного дня, из-за которых поседеют даже дети. И завершается сура именно этим правилом, этими аятами, которые мы с вами будем обсуждать на этой лекции. И эти аяты, они говорят о том, что каждое совершенное дело человеком, какое бы оно маленькое ни было, оно имеет вес. Оно будет иметь вес в судный день. Даже ничтожное дело, которое будет весом с пылинку, дело, которое человек, возможно, считает, да что такого, он говорит, да? Это же ничто. Но в судный день вот это ничто, вот это маленькое какое-то дело будет иметь весом в пылинку. И Аллах Субханаху ва Тааля, на что хочу обратить внимание, Аллах Субханаху ва Тааля в этих двух аятах первым привел что? Он сказал: тот, который совершил доброе дело, хороший поступок весом с пылинку, увидит его. И тот, кто совершил зло весом в пылинку, в мельчайшую частицу, увидит его. И первым он упомянул добро. Первым Аллах Субханаху ва Тааля упомянул добро. То есть сначала пришло про добро, а потом про зло. И в Коране никогда, когда идет какие-то вещи, перечисление каких-то вещей, или что-то идет перед чем-то, это не просто так. В этом есть мудрость. И Аллах Субханаху ва Тааля первым сначала говорит нам: делайте добрые дела, если даже они весом с пылинку, если они даже маленькие, они в судный день будут иметь дело. Аллах Субханаху ва Тааля призывает нас, мотивирует нас, чтобы мы совершали благие дела, чтобы мы не скупились на благие дела, если даже они маленькие очень. И то, что ничтожно перед нами, то, что ничтожно, то, что мы считаем маленьким, ничтожным сейчас для нас, оно будет иметь большой вес в судный день перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Поэтому это некая мотивация, которую Аллах Субханаху ва Тааля дает нам и говорит, чтобы мы старались сделать, чтобы мы не скупились. И даже если это будет маленькое, то сделай. У тебя есть, ты можешь улыбнуться. Жене, родителям, братьям, ты можешь улыбку подарить им. Что это такое? Кто-то скажет: да что такое улыбнулся, да? Что это? Не деньги ты ему дал, не что-то ты ему подарил, да? Ты улыбнулся просто. Вроде бы как будто бы это, да что такое улыбнулся, какая-то доля секунды. Но это в судный день будет иметь вес. Потому что улыбка — это сунна, ты за нее получишь награду. И может быть тебе вот этой награды в судный день не будет хватать. Вот этой маленькой награды тебе в судный день не будет хватать. Поэтому не нужно скупиться на благие дела. Улыбка. И потом Аллах Субханаху ва Тааля говорит: وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. И тот, кто сделает зло весом в пылинку, то он увидит его. И Аллах Субханаху ва Тааля говорит: то есть, если вот перед тобой ты вот стоишь перед чем-то, и это дело, оно зло, это плохо. Да, то есть я сейчас не могу привести пример, как с улыбкой, да, то есть что-то такое, что тоже, оно плохая вещь, что такого, ты скажешь. Но нет, Аллах Субханаху ва Тааля говорит: и то зло, которое ты совершил, весом в пылинку, в мельчайшую частицу, ты увидишь ее. И вот эта зарра, меньшайшая частица, которая упоминается в аяте, там ученые разные мнения приводят. Одно из мнений, что это маленький муравей. Маленький муравей, который еле виден на глаз человека. То есть он какой вес имеет? Никакого веса. Ты его положишь, он ничего не весит. Или
пыль, да, что он весит пыль? Ничего не весит. То есть вроде бы ты скажешь, да что это же, да, это плохо как бы, да, ты понимаешь, что это плохо, но что это такое, это ничто, да, ты думаешь, и делаешь, переступаешь. Но помни, Аллах Субханаху ва Тааля говорит, что это дело, это зло, которое ты совершил, хоть оно весом с пылинку, хоть оно очень маленькое, но оно будет иметь вес в судный день, и ты его увидишь. И известно, что когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, упомянул о том, что лошади, есть хадис, где приходит хадис о лошадях, и он говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, лошади могут принадлежать 3 людям. То есть посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, лошади могут принадлежать 3. Для одного мужчины это вознаграждение. Это будет наградой, эта лошадь. Второй человек, для него это будет покров. И для 3-го мужчины это будет бремя. И что касается того, кому положено вознаграждение, то это мужчина, это человек, который взнуздал ее, то есть оседлал ее, использует ее на пути Аллаха. И он долгое время шел по пастбищам и лугам. Так вот, все, что она съест с этих пастбищ и лугов, будет записано ему как благодеяние. Потому что он использует свое верховое животное ради Аллаха Субханаху ва Тааля на его пути. И все, что она съест, даже то, что она съест на этом пути, то, что твоя лошадь съест на этом пути, из пастбищ, из лугов, это будет тебе как садака. Если же она взберется на 1 или 2 возвышенности, посланник Аллаха говорит, то ее следы будут записаны этому человеку как благодеяние. Если же она будет пересекать реку и выпьет, пусть у него и не будет намерения поить эту лошадь, то это будет записано ему как благодеяние за то, что она выпила воду. То есть это человек, который использует свою лошадь на пути Аллаха Субханаху ва Тааля. Так вот, она будет для этого мужчины вознаграждением, а второй мужчина использует ее, будучи в достатке, ведя себя скромно, не забывая при этом про право Аллаха в том, что касается и ее головы, и ее спины, то есть использует ее как надо, как положено, то есть не обращается с ней несправедливо, так вот она будет для него покровом. И 3-й же мужчина, он использует ее, проявляя гордыню, лицемерие и неприязнь к мусульманам, он использует ее в плохих целях, и она будет для него бременем. И этот хадис приводит Муслим. И в этом хадисе идет про лошадь, да, то есть человек, который использует лошадь, и то намерение, как ты ее используешь, и даже вот если ты ее используешь благими намерениями ради Аллаха Субханаху ва Тааля, на пути Аллаха Субханаху ва Тааля, то даже то, что она съест на этом пути, это тебе будет наградой. То, что она выпьет на этом пути, это тебе будет наградой. Те следы, которые она оставляет, это тебе будет наградой. И его спросили после этого, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили об ослах. То есть он же пример привел с лошадьми. Его спросили об ослах. Также, то есть что с ослами? То есть ты сказал про лошадей. На что он, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, по поводу ослов мне не было ниспослано никакого откровения, кроме этого исключительного содержательного аята. То есть он привел, то есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда говорил хадисы, он не говорил их тоже от себя. То есть он не говорил их от себя, да, выдумывая или что-то придумывая. Это было откровением тоже. «Вама янтику аниль хава». Аллах Субханаху ва Тааля сказал, он не говорил по своей прихоти. «Ин хуа илля вахьюн юха». Поистине это было откровением, которое приходит к нему. И, то есть он сказал про лошадей, и сахабы спросили, а что про ослов? То есть они ослов тоже использовали в нуждах своих, да? И тогда посланник Аллаха сказал, мне про ослов не было сказано, но он сказал, мне был ниспослан аят, один аят. Он содержательный, исключительный содержательный аят, и он прочитал вот эти 2 аята из суры Зальзаля и сказал, «Фаман я'маль мithqala дharратин хайран яра». Тот, кто совершит благое деяние весом с маленькую частицу, он увидит его. И тот, кто совершит зло весом с маленькую частицу, то он увидит его. То есть вот такие примеры мы можем привести из хадисов посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И суть его ответа сводится к тому, что этот аят является уникальным.
в общем, указывает на добро и зло, на любое добро и на любое зло. И что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, привел этот аят. И этот аят, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что он общий. То есть он показал, что этот аят общий. Исключительный, содержательный аят, он сказал, который затрагивал бы всякое зло и всякое благо. Именно такое понимание этого аята было у сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и они претворяли это в жизни. Однажды к Аише, радийаллаху анха, пришел некий человек и попросил милостыни. К Аише, к матери правоверных, подошел некий человек и попросил милостыни. И она сказала, чтобы ему дали один финик. То есть, во-первых, мы должны понимать, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не жил богато. Бывало так, что у него не было еды и на день. И в то время люди вообще не жили как бы так, что у них там надолго. Это у нас сейчас можно открыть холодильник, у нас на неделю, на месяц есть еда. У них так не было. Они жили 1, 2, 3 днями только. И то есть пришел один бедный человек, попросив милостыню, и Аиша, радийаллаху анха, сказала, дайте ему один финик. Если кому-то, то есть вот давайте пример приведем нынешним временем. Кому-то из нас подходит человек, и мы видим, что он в трудном положении. Но и ты не в лучшем положении. Ты как бы это знаешь, ты знаешь, что у тебя есть долги, у тебя есть то, у тебя есть это, у тебя надо за это заплатить. Ты понимаешь, что и ты как бы не из числа тех, кто богатый и кто может обеспечивать. И Аиша, радийаллаху анха, тоже не была из тех, кто могла обеспечить. Но она дала один финик. И ты можешь дать один финик. И ты можешь дать 10 рублей, 20 рублей, 50 рублей, которые как бы, если ты отдашь, хоть и ты, может быть, не богатый, хоть у тебя, может быть, долги, хоть у тебя там трудное положение, но от этих 10-50 рублей ничего не поменяется особо в твоей жизни. Ты хуже не станешь жить. Но ты поможешь этому человеку хоть как-то. И она помогла одним фиником. И она понимала этот аят. И тот, кто совершил благодеяние весом в маленькую частицу, то он увидит ее. И она сказала, чтобы дали ему один финик. И один из людей спросил: «О, мать правоверных, вы даете один финик как милостыню?» Он удивительно спросил: «Ты один финик дала?» То есть она не дала один финик из-за того, что она была жадной или она не хотела. У нее просто не было чем помочь этому человеку больше. И был финик, который она могла дать. Она ответила: «Да, клянусь Аллахом, я помогу ему одним фиником. Творений много, и не накормит их досыта никто, кроме Аллаха». Она сказала: Аллах Субханаху ва Тааля создал много творений, и эти творения никто не накормит досыта, кроме Аллаха. То есть сейчас он подошел, его накормили, потом другой пройдет, его и накормили. Я все равно всех людей не смогу досыта накормить, которые нуждаются. Но я хотя бы что-то сделаю, я могу сделать. И она сказала: никто их не накормит досыта, кроме Аллаха. А разве в нем нет веса? И она спрашивает этого человека: а разве в этом финике нет веса больше, чем веса мельчайших частиц? Разве финик не тяжелее, чем маленькая частица? Разве финик не тяжелее, чем пылинка, про которую был упомянут в аяте? И то есть она тем самым хотела сказать, что я даю нечто большее, чем пылинка, да? То есть в аяте упомянуто то, что если даже ты сделаешь добро весом в пылинку, ты в судный день увидишь, а я даю финик, оно тяжелее, чем пылинка. И в нем много частиц маленьких. Также от Аиши, радийаллаху анха, от нее же передается, что как-то к ней пришел некий человек и попросил милостыню. Она сказала своей служанке: накорми его. Та нашла всего лишь один финик. И Аиша, да будет доволен ею, и Аллах сказал: отдай это ему, ведь поистине в нем есть вес множества маленьких частиц. И я надеюсь, она сказала, коль они будут приняты, то есть я надеюсь, что они будут приняты. В финике много маленьких частиц. И за каждую маленькую частицу, которая есть в финике, ты получишь награду, иншаллах. Также передают, что однажды Умар, радийаллаху анху, к нему пришел бедняк. И когда он пришел, этот бедняк к Умару, у Умара, радийаллаху анху, в руках в это время была, то есть вот так, как это называется?
гроздь винограда. У него была гроздь винограда в руках. То есть, опять-таки, это мало, да, то есть, как это на руках, сколько можно, да, вот немножко. Гроздь винограда. И он угостил этого бедняка виноградиной, сказав: в этой виноградине вес множества маленьких частиц. То есть эта виноградинка имеет вес множества маленьких частиц. То есть они указывали на этот аят, да, в котором говорится: и тот, кто совершит добро весом в маленькую частицу, он увидит ее. А в этом винограде много маленьких частиц. Подобный случай передает от Абу Зара, радийаллаху анху, и от Саида аль-Худари. Да будет доволен ими всеми Аллах. То есть подобные случаи передаются от многих сподвижников, что они никогда не скупились на добрые дела, хоть они были маленькими. Никогда. И мы на самом деле, живя, каждый день сталкиваемся с такими случаями, где мы можем как-то помочь. Дверь придержать, открыть кому-то, что-то подать кому-то. Да? Вот много таких, на самом деле, случаев в жизни человека, когда он как-то может помочь. Кто-то встает с стула, пожилой человек, ему трудно, ты помог ему. Сколько это во времени займет это? 5 секунд? 10 секунд? Ты от этого ничего не потеряешь. Но это какая-то вот маленькая вещь, но она будет иметь вес в судный день. Поэтому мы не должны скупиться на благие дела, хоть маленькие. Вот ты видишь, что где-то, вот, например, да, даже вот пример такой, да, вот организовано какое-то мероприятие. Давайте на примере мечети, чтобы было понятно, субботник там, я не знаю, какой-то вот, нужно помочь как-то физически, да? Ну, перед Рамазаном часто бывает там столы перетаскать и так далее, и так далее, и так далее. Приходят люди на намаз, и, например, имам говорит, там надо помочь перетаскать стулья и так далее, да? Возможно, это занимает полчаса. И многие люди что думают? Многие уходят, что думают? О, полчаса занимает, у меня там это, то, все, сейчас человек ждет, у меня там запись к стоматологу, еще что-то. Ты можешь пойти один стол перетаскать, займет это у тебя 2 минуты, 3 минуты. От этого жизнь не изменится сильно. 2 минуты, 3 минуты. Ты совершил действие, которое очень маленькое, очень легкое, очень быстрое, но оно важно. Оно важно. В судный день оно иметь будет вес перед Аллахом Субханаху ва Тааля. И вот ты каждый день сталкиваешься с такими ситуациями, где ты какие-то доли секунды, но можешь помочь, можешь что-то где-то сделать хорошее, доброе. И часто человек от этого отказывается на самом деле. Часто он говорит, времени у меня нет, там я же тороплюсь и так далее. Хотя эта вещь занимает 5-10 секунд. И ты себя отказываешь в этом, думая, что это же ничто, типа. Поэтому все начинается с малого, и мы должны себя приучать сначала с малого. То есть тот человек, который не помогает 5 минут, не дает, так скажем, да, кто не дает 100 рублей садака, когда ему скажут, что надо будет 1000 рублей дать, он навряд ли его даст. Если человек тебе 5 минут не помог, когда ему скажут, что тебе надо будет час помогать, он вряд ли поможет. Все начинается с малого. Если человек это с малого не делает, то когда это будет вещь большая, он ее точно не будет делать. Поэтому нужно приучать себя с маленьких вещей. Вот именно с таких. И, иншаллах, потихоньку мы себя, во-первых, приучим к совершению благих дел и приучим себя замечать эти благие дела, в которых мы на самом деле очень сильно все нуждаемся. Очень сильно нуждаемся. Но понимание данного аята не ограничивается лишь наградой. Это была первая часть аята, это был первый аят. Есть и другая суть, на которую обращали внимание люди, в груди которых билось живое сердце, и которые страшились Аллаха Субханаху ва Тааля, а именно, это страх последствий дурных поступков. Они боялись последствий дурных поступков, потому что в аяте что сказано? И тот, кто совершит зло весом в пылинку. Ты не так на кого-то посмотрел и своим взглядом оскорбил его. Ты задел кого-то, толкнул кого-то, еще что-то сделал, да,
какие-то легкие, какие-то, да, вот такие легкие какие-то. То, что у нас часто вот с языка уходит, это сплетни, да, еще что-то, какие-то такие маленькие вещи, которые мы считаем маленькими, к которым мы привыкли уже. То есть какие-то такие злодеяния, какие-то такие грехи, на которые человек часто не обращает внимания, считая их маленькими. В судный день они будут иметь большой вес. И в судный день, когда Аллах Субханаху ва Тааля соберет людей от первого человека, от Адама, до последнего человека, когда принесут весы, когда принесут книги людей, правую книгу, левую книгу, когда их положат на весы, когда человека позовут его именем, каждого будут звать его именем в судный день, положат на одну чашу весов его благие дела, на чашу другую плохие дела, и приведут людей, которым ты когда-то что-то был должен, когда-то ты о них сплетничал, когда-то ты обманул их, когда-то ты забрал их имущество, хоть оно было 1 рубль, копейка, там все придут, если даже это копейка была. Если ты даже у кого-то забрал несправедливо копейку, когда твои деяния поставят в судный день, потом позовут этих людей. И он скажет, ничто не будет скрыто. И тот, кто совершил зло весом в пылинку, увидит ее. И тогда этот человек скажет, он должен мне вот копейку. И заберут с твоих благих дел. И отдадут ему. Придет человек и скажет, он обо мне сплетничал. Возьмут твои благие деяния и отдадут ему. А когда благие деяния человека закончатся, вот так будут приходить, другой скажет, он меня обидел, третий скажет, еще что-то заберут. Когда у тебя благие деяния закончатся, что? И если останутся такие люди, они будут отдавать тебе твои грехи. И какая чаша перевесит? Поэтому то, что даже мы считаем маленьким, оно в судный день явится к нам, оно придет к нам. То, что мы считаем незначительным, то, что мы совершили когда-то, думаем, да что это такое, это же ничто. И не подходим к этому человеку и не извиняемся. Зачем я должен извиняться, кто-то думает, да? И не извиняется. В этот день этот человек, он придет в судный день к тебе. Поэтому, если даже ты считаешь, что это маленькое что-то, ты должен исправить это. Ты должен исправить это, попросить прощения, вернуть человеку, что ты ему должен. Рубль, 5 рублей, 10 рублей. Хоть сколько. Потому что все маленькое зло, которое было совершено, вся маленькая несправедливость, даже весом в пылинку, оно явится к тебе в судный день. Ибн Абу Шайба приводит от Аль-Хариса ибн Суайда, что однажды он прочел слова «Ида зульзилятиль арду зильзаляха», когда земля содрогнется от сотрясений, вплоть до аятов, то есть до конца суры, и прочитал: «Тот, кто сделал добро весом в мельчайшую частицу, увидит его, и тот, кто сделал зло весом в мельчайшую частицу, увидит его», и сказал: «Поистине это будет суровый подсчет». Это будет суровый подсчет. Тебя будут отчитывать и очень сурово. И в сунне посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, есть множество примеров и рассказов, которые ясно разъясняют суть этого великого правила, которое мы с вами прочитали до этого. И здесь можно привести 2 примера, которые известны, и они раскрывают всю картину. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: однажды собака ходила вокруг колодца, умирая от жажды. Известный хадис, который приводит имам Муслим. Однажды собака ходила вокруг колодца от жажды, умирая от жажды. Ее увидела некая блудница из сынов Израиля. Она была иудейкой, еврейкой, да? И она была блудницей, то есть она была грешницей. И она увидела эту собаку. Она сняла свой ботинок, туфлю сняла, набрала в него воду и напоила эту собаку. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, из-за чего ей было прощено. По причине этого маленького дела, которое, возможно, мы бы посчитали, что это ничто, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, ей было прощено.
из-за ее искренности. Из-за той искренности, как она совершила этот поступок. Ей были прощены грехи, и она по причине этого войдет в рай. И откуда ты знаешь, когда перед тобой встает какой-то выбор, совершить какое-то благое дело весом в пылинку, откуда ты знаешь, может быть, именно вот этот благой поступок, который ты совершишь искренне, станет причиной твоего вхождения в рай. Если мы это будем понимать в глубине души и сердца, мы это будем понимать, мы не будем оставлять те возможности, которые у нас появляются для совершения благого поступка. В другом хадисе посланник Аллаха, саллаллаху алейхи сообщил о женщине, которая вошла в огонь. Другой пример. Женщина, которая вошла в огонь из-за кошки. Привязав животное, она не кормила его и не позволяла питаться земными тварями. То есть она не кормила его, и кошка умерла от истощения. Этот хадис приходит в Бухари. И что это? Пророк, саллаллаху алейхи говорит, что она в огне. Что она в огне по причине этого. Поэтому какое бы зло маленькое не было, мы должны сторониться этого греха. И один из имамов, имам ас-Зухри, приведя хадис о кошке, когда он привел хадис о кошке, он пишет далее, свои комментарии дает и говорит, это для того, чтобы человек не проявлял самоуспокоенность, чтобы человек не тешил себя, не успокаивал себя и не терял надежду. То есть эти два хадиса, на самом деле, если мы посмотрим, эти два хадиса говорят нам о том, что мы не должны успокаиваться. То есть какое-то маленькое упущение, какое-то маленькое зло, тут не говорится о большом грехе вообще. То есть, естественно, человек должен бояться и страшиться совершения больших грехов. Он должен каяться, он должен просить Аллаха субхану ва тааля прощения. Тут говорится о маленьких вещах, о маленьких грехах. И Зухри говорит то, что это для того, чтобы человек не проявлял самоуспокоенность, чтобы ты не был спокоен. А все, есть сейчас, люди некоторые иногда, когда разговариваешь, он так разговаривает, как будто бы он уже знает, что он в раю. Уверенно так. То есть не боится каких-то вещей, не страшится, у него нету страха. И как будто бы у него есть ключи, что все, он войдет в рай. Но в то же время, то есть мы должны поэтому страшиться. И когда даже, если посмотреть на сподвижников, на табиинов, когда Умар ибн Хаттаб что сказал? Если вы не скажут, что один человек только войдет в ад, а все войдут в рай, я буду бояться, он сказал, что этот один буду я. Что этот один буду я. Вот они как себя воспитывали, и они как себя держали. То есть это не давало ему расслабиться поэтому. Если, говорит, мне скажут, что один человек войдет в ад, то я буду бояться, что это буду я. А если мы на себе этот пример возьмем, каждый будет думать, это точно буду не я. Да, хотя он был обрадован раем при жизни. Это человек, который пророк сказал, что он в раю. И он боялся все равно, да? То есть, а мы каждый будем думать, по-любому есть люди хуже меня, и это буду точно не я. Но это наше мышление. А смотрите, как сподвижники думали. Они боялись все равно. Они все равно боялись. Если даже мне скажут, что будет один человек, то я буду бояться, что это я. Поэтому мы должны себя в руках, то есть держать в тонусе, держать в неком, не успокаиваться. Должен быть страх, что из-за какого-то злого деяния, из-за какого-то злого поступка, из-за какого-то неправильного слова я могу оказаться в аду. И поэтому это будет меня сдерживать. И они не теряли, эти хадисы нам дают что еще? Второе, не терять надежду. То есть даже та блудница, которая была грешницей, которая грешила всю жизнь, по причине того, что она напоила собаку, она вошла в рай. Поэтому этот хадис нам дает что? Надежду. То, что иншаллах я совершаю благие деяния ради Аллаха субханаху ва тааля. Я стараюсь совершать благие деяния, не оставляю. Когда есть возможность, я их совершаю. Когда появляется передо мной какая-то возможность, я ее совершаю, я ее делаю, это благой поступок. И это нам будет давать надежду, что иншаллах, по милости Всевышнего Аллаха субханаху ва тааля, мы будем в раю.
И это наше сегодняшнее правило, в котором Аллах Субхану ва Тааля, еще раз напомню, Аллах Субхану ва Тааля говорит, что какая бы маленькая ни была вещь, если это хорошее что-то весом в пылинку, то мы ее увидим. То есть каждый человек, который делал какое-либо добро весом в пылинку, то он увидит ее, а кто совершил грех или зло весом в пылинку, то он тоже увидит ее. И поэтому мы должны себя, как еще раз повторяю, говорю, мы должны себя воспитывать на том, что какой бы это маленький грех не был, какое бы это маленькое зло не было, мы должны сторониться этого, оставлять это, приучать себя к этому. И какое бы маленькое доброе дело не было, приучать себя делать этому, быть полезным. Быть полезным. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал в хадисе, который приводится в сборнике имама Муслима, он говорит: ни в коем случае не пренебрегайте из добрых поступков ничем. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит нам: не пренебрегайте ничем из добрых поступков, даже встреча своего брата с радужным лицом, то есть с улыбкой, про которую мы с вами пример привели, да, то есть это даже добрый поступок, мы не должны им пренебрегать. И когда Абу Бараза, да будет доволен им Аллах, обратился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он сказал: о пророк Аллаха, о посланник Аллаха, научи меня чему-нибудь, что принесет мне пользу. То есть он задал посланнику Аллаха саллаллаху вопрос: научи меня, что принесет мне пользу. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: убери то, что причиняет вред с дороги мусульман. Вот, кстати, хадис, да, этот хадис приводит имам Муслим, сахих хадис. То есть пророк, он спросил: научи меня чему-нибудь, что принесет мне пользу. Мне пользу, что принесет, он сказал. И пророк, что ему сказал? Убери то, что мешает на дороге мусульман, то есть людям. Убери это. Вот это, то, что ты убираешь, то, что причиняет вред, то, что мешает другим людям, то ты его убираешь с дороги, это тебе принесет пользу в судный день. А если наоборот, ты выкидываешь что-то, и оно будет мешать людям, оно будет как мусор, да, оно будет мешать людям, то это принесет тебе вред в судный день. Потому что ты сделал то, что приносит вред другим. Вроде бы ты как бы думаешь, что это такое, да, опять-таки маленькое что-то, но в судный день это принесет тебе вред. В достоверном сборнике Муслима приходит такой хадис от Абу Хурайра, ради Аллаху анху, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: некий мужчина проходил мимо ветки, которая лежала на дороге, и сказал: клянусь Аллахом, я непременно отведу это от мусульман, дабы оно не причиняло им вред. Один из мужчин, то есть один из людей, когда увидел, что ветка мешает, на пути лежит, мешает, да, там, и он убрал это и сказал: я отведу это от мусульман, чтобы оно не причиняло им вред. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: и он был введен в рай. Этот человек был введен в рай. Этот хадис приходит в сборнике имама Муслима, то есть достоверный хадис. И мы должны задуматься, сколько людей с пренебрежением относятся к совершению подобных незначительных дел. Сколько раз мы в день проходим мимо ветки, камня, чего-то такого, что мешает людям, да, и не убираем это, не пользуемся, ленимся убрать. Хотя это все легко, это все доступно, это не трудно. А ведь это является ленью к поступку, который может стать причиной вхождения в рай. Поэтому просим Всевышнего Аллаха, субханаху ва тааля, приумножить наши благие дела. Пусть Аллах, субханаху ва тааля, приумножит нам благие дела. Пусть Аллах, субханаху ва тааля, поможет нам в совершении благих дел. И пусть Аллах, субханаху ва тааля, простит нам грехи, облегчит для нас совершение добра и убережет нас от плохого, от зла. Субханак Аллахумма бихамдик, шаду ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху